Показывает кинокомпания Touchstone Pictures. И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на уничтожение человечества, и шла она десятилетия. Но последнее сражение состоится не в будущем. Оно состоится здесь, в наше время, сегодня ночью. Так, ребят, в общем, всем привет. Вот, я тут было немножко приболел. Вот, так что будем сейчас наверстывать упущенное. У нас тут накопилось немножко работы. Вот, перед болячкой, так скажем, я не успел ладом ничего сделать. В общем, сегодня у нас будет с вами DAF. Сейчас его загонят. Так, сегодня, значит, у нас 105-й. С проблемой у нас что-то, в общем, в двигателе застучало. И, соответственно, автомобиль приехал к нам. Будем посмотреть. Долго только не крути. А! Все. А? Че в поддоне идет? Да. Че? В поддоне звук какой? Там пиздец звук-то. Так, по диагностике у нас, значит, недостаточное участие четвертого цилиндра 26 числа. Вот, но остальное это все старое. Вот 26 что-то у него случилось. И то случилось около Воткинска, он сказал, ну, хуярь до стоянки. Весловая. И у Паши есть этот стук-то записано. Все это все старое. 15-е, да чё. Вот такие числа, это нас. В общем, нас с 4-го цилиндра начинает смотреть. Что-то там. Так, ну что, масло начали сливать. Как видим. Ошметочки довольно-таки неплохие. Вот, хорошего мало. Тут еще Там нет, бежит сальник ручьем. А? Вот, скорее всего, я думаю, что это тоже дало свои плоды. И уровень масла был бесщадно промохан на тот момент. Потому что все в масле, балка в масле, поддон весь в масле, карабас в масле тут. Ну, бежало довольно-таки. Стартер тоже в масле, да? Конечно. Смазанный. Да. С другой стороны. Вот, и бежит здесь. А? Сосальник этот. 12-й? Должен быть. Кто? 13 13-й? или 12. Нет, 13. Это ждав. Здесь 13-й гай. Ой, эти болтики стоят. Разобрать. Это сколько, блядь? Посмотри, сколько стружки. Здесь какой-то. Блядь, чё? Ну, Куски-то... Куски-то такие здоровущие, блядь. Блядь. На тряпку надо чисто. Всю башку залил. Ушел волны. Куски-то вообще капец, блядь. Я думал, Причем он там есть вкладыш-то? Вкладыш-то там есть.
Блять, капает. Все везде капает. Так, вот это вот у нас, значит, вкладыш 4-го Меня с утра накрыло 7 часов. цилиндра. Ну, самое интересное, да? Олег Сергеевич тут разбирается с этими утечками. Говорю, самое интересное, вот это вот все. Это точно не от шатунных. Точно не от них. Значит, там еще будет... Ой-ой-ой, сколько всего. Так, в общем, снята промплита. Вот, и визуально теперь вижу, что у нас есть повреждения на третьей шейке. На третьей шейке. На четвертой. На пятой. И на шестой под вопросом не вижу. Ну, седьмую, там она за насосом, я ее вообще не вижу. Вот, первая, вторая. Шейки вроде как целые. Вот, но вскрытие, так скажем, покажет. Ну, из визуального говорю то, что вот сейчас увидел, это вот третья, четвертая, пятая и шестая. Ну и, соответственно, тут вот у нас на четвертом шатуну тоже досталось. Снял третий бугель. Вкладыш здесь провернутый. Его крутило, вертело, замка нет. Вот так вот это все дело проворачивается. Все это крутилось и вертелось. Где у нас замок-то? Вот он. Тряпочку возьму. Да, замок. Замок срезал. Что дальше-то его разбирать? Мотор вываливается. Да, теперь... Ну, как тебе сказать, цилиндр? Коренные. Ну, я 4 шейки коренных только насчитал. Вот одну только открутили, все, вкладыш уже провернутый. Что у него там получается? Я у деда сказал. Ну, положи, у меня рука грязная. Я вот и думаю, откуда, блядь, что-то все... Вот это только я 4 насчитал, Один а? раз только, Сколько да. их по факту там еще будет? Непонятно. Ну, и вал, соответственно, тут что. Вот такая вот херня. Так, ну на вкладышах вот видно, что они еще стоят оригинальные, дафовские. На втором тоже замка, соответственно, нет. Вкладыш ровненький. Точно так же, как этот. Так, ну что, снята коробка. Двигатель, обвязку тоже все разобрали. Осталось нам только спереди по болту. И сзади 4. Все, и мотор будем вытаскивать сюда наружу.
Все, готово дело. Так, снят, значит, диффузор. Помпа у нас здесь стоит новая, к ней вопросов нет. Ролики у нас тоже все хорошо, их будем оставлять. Подшипник вискомуфты тоже чувствует себя нормально. Его тоже трогать не будем, будем оставлять. Сейчас удобно это все проверить, посмотреть, так что будем все оставлять. Так, снял сцепление. Пружины уже здесь пошли лопаться. Сам диск еще в хорошем состоянии, стоит сакс. Ну и здесь у нас уже задний сальник тоже начал подтекать. Все, сейчас все открутил, снимаю колокол. Так, ну и вот так выглядит у нас, значит, шестерни привода ГРМ. Вот примерно как-то так. Такое состояние внутри. Сами шестеренки-то вроде ничего, а вот блок-то уже загажен. Вот примерно как-то так. Достал толкатели ПЛДшек. Все вроде ничего. Но одна вот. Все, процесс пошел. Процесс запущен. Вот эти вот места у них тоже частенько задирает. Вроде ничего, но сам распредвал уже. И толкатель пошел. Эти все вроде как еще более-менее выжили. Кроме вот одного. Вот он наш распредвал. Тоже живого места нет. Вся сторона, 5-6 цилиндр. 4 получается, 3, ой, 5 и 6. Это тоже уже начал. Самый поди один у нас зацепило ПЛДшный. Вот так вот выгрызла. Это у нас выхлопные. Все крутятся, все без проблем. Не кусает ничего, а? Вот так вот убило. Шестой выхлоп, 5-й выхлоп, 4-й выхлоп. Ну, а эти вроде как еще ничего. Провернут раз, 2 и 3. Да, брать будешь? Ну что, блок полностью весь разобран. Вот сейчас пишем дефектовку. Вот, что нам надо, и надо еще разобрать масляный насос. Так, вроде полностью все раскидали уже.
Блок голый. Разобрал насос, но что живого тут? Понятно, что ничего нет. Везде выработка. На той вот шестерне она напрессована. Ее снимать не буду. Но видно, что там вообще прям бороздки есть серьезные. Все это дело тоже все под замену. I'll be back. Stay here. I'll be back.